был. Шарфика не было. Да? Володь, шарфика не было, мы приезжали. Нет. Вот. Татьянин, корзина стоит. Две могилы просто, да? Отец. Не-не, вот так вот, с вами наложили так. Вот и фотография. Вчера поговорили. Да нет, подожди, отец. Витя, а батя у него пехота была, да? А? Батя пехота? Да. Ну, пехота. Он и пел «Я пехота». Песня-то, да, у него «Я пехота». Посвященный отцу. Две красные звезды тоже. Отличные войны. Ну, какая призывной возраст? 23-й год. На маман похож, обалденно. Угу. У меня ранение, что-то раз, два, три, четыре, пять ранений. Однодержало. Так, другой банкет я сейчас. Шесть, по-моему, было, Толь. Пять. А может быть на шивок? Вообще он говорил 6 у него. Раз, два, три. Так, давай, или 5. Давай, наверное, вот это вот еще уберем. Все. Сегодня годовщина смерти поэта, десантника, гражданина России, ветерана войны, автора и исполнителя гимна десантного гимна «Синева». Мы присутствуем на месте его захоронения в Рязани, поклоняемся его чести, гражданству, достоинству, настоящему десантнику, настоящему воину, настоящему гражданину. Пусть земля тебя будет пухом, Сергей. Никогда мы не забудем твоего жизненного пути. Будем всегда вспоминать тебя с теплотой и самыми искренними человеческими чувствами. Пусть земля тебя будет пухом. Зачем пишу? Я знаю, чтоб не скоро, а может завтра праху поклонясь, мои друзья гитарным перебором отпели бы меня, сыграв афганский вальс, чтоб кто-нибудь на море или на суше смог от строки до боли сердце сжать под переплетом тонким мою душу в кармане на груди к своей душе прижать. Афганский вальс. Не сказать, не пропеть то, что было пропето и отснято на пленках на стотомный роман. Не читаются судьбы в ярком глянце паркета, так же, как не танцуется вальс правга. Ты здесь, я там, где со звездой светит луна, в небе ночном, будто герб мусульман над седым гиндукушем, где война. Почернела лоза, и бутыли налиты ядовито-кровавым вином передряг. И на южном кресте наши тосты отлиты под хрустальный звон кружек, стаканов и фляг. Я здесь, а ты еще там.
жарком краю чужедальней земли, где жмет тоска по родимым лугам, по березовым рощам.